В соцсетях существуют смертельно опасные игры, в финале которых подростков подталкивают свести счеты с жизнью. Кураторы групп через разные мессенджеры рассылают детям задания. Подростки из любопытства втягиваются в них. На них постепенно оказывают психологическое давление, шаг за шагом, подводя к опасной черте. Какие признаки могут сигнализировать родителям о том, что их ребенок стал участником смертельно опасной игры? Давайте обсудим. Как правило, говорят психологи, на смертельный интернет-квест подписываются дети, любопытные до экстремальных игр, либо переживающие временные жизненные неурядицы. Не клеится дружба со сверстниками, учеба не задалась. Зато под рукой есть интернет, а в нем некий круг избранных, единомышленников, где его всегда выслушают и поймут. К сожалению, мы выявили учеников, которые играли в эти игры. Но у этих детей хватило силы духа уйти. Они сказали, что мы, от этой игры ушли и дальше не продолжаем. Но в беседе они сказали, что очень многие дети играют в эти игры. В настоящее время играют в эти игры. Мы беседовали с родителями этих детей. Родители, конечно, были в шоке, они сами это не знали, они узнали тогда, когда произошел вот этот случай, сами дети дома рассказали. Когда информация просочилась в социальные сети и мессенджеры о том, что несовершеннолетние дети, проживающие на территории Абхазии, увлекаются такого рода опасными играми, не увлекаются, а попадают под влияние кураторов, мы, естественно, сразу же сделали запрос в Генеральную прокуратуру о том, чтобы получить официально подкрепленную информацию, какие статистические данные есть, возможно, были ли случаи суицида со стороны несовершеннолетних на территории Республики Абхазия. Читала, видела на страницах многих знакомых мне лично мам, которые говорили о том, что их несовершеннолетние дети в тот или иной период времени попадали под влияние таких групп в различных страницах в социальных сетях, а также в мессенджерах, и они вовремя обратили внимание на изменения в поведении своего ребенка и выяснили, с чем это было связано, и многим удалось избежать самого худшего. Да? Но, к сожалению, по той информации, которая у меня есть, не всем удалось избежать. Уже были несколько раз ситуации, когда дети играли в синий кит, в том числе и в нашей школе, были в прямом смысле зомбированы этой игрой и практически делали все, что им говорят. И после чего удалось остановить детей от последнего шага в их жизни, скажем так. Но потом была очень серьезная реабилитация. Я знаю случаи, когда с ребенком в течение года работали психологи для того, чтобы поменять его взгляды на жизнь и психологически вернуть его в современную, нормальную, а не виртуальную реальность. Прежде чем буду называть это, я хочу сказать, что мнение психолога, я думаю, моего сообщества, да, в котором я состою, психологического общества Абхазии, оно будет одинаково для всех. Говорить об этом надо. Для чего? Для того, чтобы уберечь в качестве безопасности. Потому что многие думают, если мы будем умалчивать эти темы, но у нас этого нет, а вдруг кто-то узнает. Это совершенно неправильный подход. Потому что, когда ты знаешь, ты вооружен. То есть ты вооружен, ты знаешь, как себя вести, ты знаешь, от чего и как можно уберечься, понимаете? Поэтому дети, поверьте, наши знают гораздо больше, чем мы с вами. И что касается этих игр тоже. И это в личной работе, как практикующего детского психолога, понимаете, как школьного психолога. Я работаю со студентами. Они знают больше, чем мы об этом думаем, но они не знают механизм и основы безопасности, как уберечь. Разновидностей этих игр большое множество. Аналоги не только «Синий кит», есть «Тихий дом», есть «Разбуди меня в 4:20», игра называется, «Море китов», «Бабочки» и так далее. Перечислять можно бесконечно. Суть у них одна. Конечно, завлечь ребенка, подростка определенными заданиями поэтапными и, к сожалению, привести, к исходному концу.
о котором нам всем известно. Существует множество схем, через которые подросток может стать легкой добычей интернет-садистов. Как правило, ребенок получает различные задания, всего 50, которые постепенно усложняются и связаны с нанесением себе увечий или боли. Параллельно усиливается психологическое давление на подростка. Если ребенок отказывается играть дальше, его шантажируют и угрожают смертью родных. Из чего состоит вообще эта игра? Эта игра рассчитана приблизительно на 50 заданий от уровня сложности от легкого к тяжелому. Начинается совершенно с простых, там встань в 4:20, нарисуй кита, нарисуй бабочку, потом задания усложняются вплоть до того, что вырезать там на руке или на определенных частях тела уже лезвием или ножом, там животное это. Задания могут быть такие, например, слушать такую депрессивную довольно-таки музыку, что, соответственно, вводит в состояние транса ребенка со своей неокрепшей психикой по большей части. Задания могут быть такие, как выйти на высотку, на верхний этаж подняться и одну ногу оставить на фундаменте, а вторую, значит, в воздухе зависнуть, почувствовать вот эту свободу. То есть это не сам момент суицида, это подготовка к нему. Вот ощути эту свободу в тот момент. То есть это же все описывается кураторами. Значит, какие еще бывают задания? Наверное, вот очень важно, с чего они начинают, это изоляция от своих близких, родных, изоляция от друзей. Зачем тебе нужны эти друзья, зачем тебе нужны твои родные, ведь они тебе не помогли, они тебя довели до такого состояния, пишут кураторы. А вот я тот человек, который дам тебе все, я дам тебе свободу, я дам тебе новую жизнь, со мной ты почувствуешь себя человеком. Вот дословно в переписке кураторов идет такая информация. И если ребенок на каком-то этапе выходит из этой игры, может быть, им движет страх, может, он понимает, что он делает что-то не то, то развязка такая. Приходит фотография или геоданные, да, того места, где находится этот ребенок в тот момент. Каким образом? То есть для ребенка в тот момент это шок. Откуда? Кто это? Кто меня вычислил? Причем приходят не просто, а с угрозой. Они говорят, что мы знаем, где ты живешь, местоположение твое, мы знаем твоих родителей, мы знаем твоих братьев и сестер, кто у тебя есть, да, в составе твоей семьи. И если ты не продолжишь дальше играть, мы расправимся с твоими близкими. И, естественно, ребенок с неокрепшей психикой, с отсутствием критического мышления в тот момент, он впадает в панику, у него колоссальное чувство вины, за что должны страдать мои близкие, за что должны страдать мои родные, я же сам в этом виноват. И вот здесь вот ответственность ребенок берет на себя, и он идет дальше. То есть он не выходит из этой игры. Фактически используются методы запугивания, но ребенок должен знать, как это технически происходит. Это не потому, что есть какие-то сверхлюди, которые следят за этим ребенком, за подростком, и там просто давлеют на ним. Нет. Просто потому, что это техника. Как известно, кураторы начинают им угрожать. Сейчас технические возможности позволяют им отслеживать по геолокации, по смартфону их местонахождения, они начинают им высылать геолокацию. Некоторым даже есть информация, что высылали фотографии их комнаты, членов их семьи. То есть можно автоматически подключиться к фронтальной камере смартфона и выследить его местонахождение, и даже сделать фотографии того места, где он находится. Если кто-то из несовершеннолетних меня слышит, если кто-то попадал уже в такую ситуацию, либо сейчас находится под влиянием куратора, я прошу сразу же обратиться к учителю, взрослому, маме, папе, к любому человеку взрослому, которому он доверяет. Ни в коем случае не бойтесь, что вас поругают. Взрослый человек, он выслушает и поможет вам. Если в школе есть школьный психолог, можно подойти к нему, можно подойти к учителю, можно даже подойти к брату, сестре, старшему человеку. Если боитесь родителям открыться, есть большое множество людей, которые рядом, которым можно открыться, и никто не поругает. И большая просьба к
родителям, если вдруг вы заметили, что ваш ребенок попал под влияние, ни в коем случае не назидать, не ругать его, это может опять же отдалить, и тот же куратор своим хорошим отношением может ему показаться ближе, чем родитель, собственная мать или отец, которые там ругают его в тот или иной период времени, любят. Прежде всего, родитель должен быть другом, соратником, учителем своему ребенку. Ребенок должен ему доверять свое самое сокровенное. И даже рассказывать о ситуациях каких-то, может быть, не всегда приятных родителям, вот когда выслушать в это, ну, рассказывать, что было в школе, что было в классе, а что было в соцсети, в которых они все находятся, в групповых соцсетях, в том же самом WhatsApp, либо Телеграме. И прежде всего учить детей о том, что та информация, которая преподается, это еще не правда, а правда должна быть в семье, рассказана, показана и преподнесена. Жертвами смертельных игр могут стать как трудные подростки из неблагополучных семей, так и жизнерадостные дети, у которых все хорошо и в семье, и в школе. Подростковый возраст выбран кураторами групп не случайно, подчеркивают психологи. В этот период у ребенка начинают меняться характер и поведение. Он пытается самоутвердиться. Что касается подросткового периода, он варьируется от 10, а даже 11-10 лет до 16-17 лет. И здесь вот я хочу сказать родителям, нет никаких стандартов определенных, по которым вот родители бы считывали, когда у ребенка должен начаться этот подростковый возраст. Все на самом деле индивидуально. И, естественно, здесь уже только родитель может увидеть какие-то изменения, происходящие в физическом, физиологическом плане, в психологическом, в эмоциональном. В этот период ребенок ищет себя. То есть он также любит своих родителей, но авторитеты несколько меняются. И на первый план уже не мама с папой, а все-таки социум, социальная группа, в которой живет ребенок. И он пытается там найти себя в этой группе. И вот как раз-таки, если этого не происходит по тем или иным причинам, и вот он заменяет реальную группу, виртуальную группу, потому что там он считает, что его поддержат, там такие, как он, которые не нашли себя в этой реальной жизни, понимаете? И вот в тот момент такой вот переломный для ребенка, чем он и опасен, именно в эти моменты, как правило, происходят затягивания детей в социальные вот эти вот в группы смерти. Особенно под влияние такого рода опасных игр попадают дети, у которых уже какие-то проблемы в семье, либо слабая связь с родителями, либо проблемы в школе, которые уже находятся в депрессивном состоянии. И такого рода игры опасные, они их привлекают. Возникает вопрос, кто эти люди, которые через соцсети раздают подросткам в виде игры опасные задания. Это могут быть как психически нездоровые взрослые, так и подростки с кучей комплексов, которые через смерть других пытаются самоутвердиться, говорят специалисты. Кураторы — это обычно хорошие психологи, это либо взрослый человек с проблемами психики, либо несовершеннолетний с комплексами или же жизненными проблемами, которые, влияя на судьбы других, да, таких же несовершеннолетних детей, они таким образом повышают свою значимость, самооценку, самоудовлетворяются. Что касается основателей этих вообще игр, на самом деле бытуют разные мнения. Многие склоняются к тому, что это подростковые сообщества, такие же потерянные в этом мире, которые вот ищут себе подобных, ну, самоутверждаясь тем самым, значит, за других, вот, за жизни других подростков, за выстраивание, манипулирование другими подростками. То есть материального интереса тут нет? Нет, никакого материального интереса. Вторая версия, которая более, в принципе, реальна, это работа спецслужб с определенными установками, западных спецслужб, которые, собственно говоря, ну, цель у них одна, да, подорвать наше общество, нашу молодежь. И если уж говорить о глобализации, то мы понимаем, да, к чему это приводит, к уменьшению населения людей в целом. Но это, так я уже говорю, глобально. Вот. Но вы знаете, я склоняюсь, честно говоря, больше к этой версии, что это осознанно запускается, проект осознанный. Почему, я вам объясню. Мы все пережили пандемию, где мы 24 часа на 7 сидели запертые в своих квартирах с гаджетами. И прежде всего сидели наши дети. Но именно в тот период
не было всплеска этой игры. Она появилась именно сейчас, связанная с политическими какими-то моментами, понимаете? Вот, поэтому, скорее всего, версия эта тоже имеет место быть, наверное, по большей части. Что касается основателей, не все так плохо, хотя это капля в море. В 2017 году был пойман один из основателей такой вот группы смерти. Он называл себя Филипп Лис. Так вот, он был привлечен к уголовной ответственности, но что самое интересное и печальное, не за смерти детей, которые повлекли за собой, значит, играя в эти игры, понимаете, не за смерти, а просто за призыв к суициду. Это вообще две разные статьи, две разные вещи. То есть доказать напрямую, хотя он признался, он даже сказал, почему он это делал, но доказать напрямую почему-то не удалось, и, соответственно, и сроки были меньше, и я не знаю сейчас его, может быть, он уже и вышел и находится также среди нас. Кстати, когда у него на суде спросили, это очень такая важная информация, я считаю, у него спросили, для чего ты это делаешь, для чего ты призываешь подростков, детей к суициду, что тебе это дает? На что он ответил, я олицетворил себя как чистильщик этой земли, и я считаю, что тем самым я убираю землю от биомусора. И вот сейчас, вот это такая коронная фраза, я хотела бы, чтобы смотрели эту передачу дети и подростки, и я хочу обратиться конкретно к ним. Неужели вы считаете, что вы биомусор? Неужели вы считаете, что вам не место на этой земле? Не место наслаждаться, не место радоваться, любить, быть со своими близкими. И самое главное, какие признаки должны сигнализировать родителям о вовлеченности их ребенка в опасную игру со смертельным финалом. Это странные хэштеги в соцсетях, рисунки, символы, порезы на коже, замкнутость и долго онлайн-общение. Конечно, если ваш ребенок довольно часто муссирует, обсуждает вот все, что связано с этим синим китом, с этой игрой, связанное с суицидальными какими-то мыслями, суицидальными намерениями, интерес у него, да, к потустороннему миру, да, так скажем, естественно, это первый колокольчик, на который должен обратить родитель внимание. Почему появился повышенный интерес у подростка или у ребенка к этому вопросу. Второй момент. Обратите внимание на рисунки. Обычно подростки скрывают это, не рисуют в альбомных листах, а где-то там вот сзади тетрадки на последних листочках. Рисунки эти могут быть связаны такие мифические какие-то, да, такие специфические, связанные там со смертью, например, кресты, того же самого синего кита. Это очень важно. Конечно, если ваш ребенок вдруг резко, вы видите, он ушел в себя, то есть он закрывает дверь, он не хочет с вами общаться, сидит у себя там в комнате, а то и закрывает шторы, понимаете, создается такая аура темноты, но ему там комфортно, но на связь он с вами не выходит. Вы пытаетесь, как родитель, спросить там, ну расскажи, а что там у тебя было? Контакта нет. Это, конечно, немаловажный признак, на который родитель должен обратить внимание. Значит, что-то не то происходит с ребенком. И, конечно же, уже это специфические признаки, когда вы видите какие-то порезы, и вы не можете, ребенок не может дать объяснение, откуда эти порезы на коже, на теле. Это может быть вообще в разных частях. И, естественно, вы понимаете, что это не потому, что он чистил картошку и порезался, да, то есть откуда появились эти травмы у ребенка. В случае, если ребенок не может открыться или боится, можно повести его, даже нужно повести его к психологу, потому что психолог, как профессионал, обладает навыками раскрытия, да, ребенка, и, возможно, можно помочь ребенку до того, как он совершит что-то непоправимое. Чем позже ребенок познакомится с компьютерными играми и всемирной паутиной, тем лучше, говорят специалисты. Но раз уж ребенок увлечен интернетом, то необходимо регулировать время пребывания в нем, приглядывать за его страницами в соцсетях, проверять список друзей и групп, а при необходимости и личную переписку. И, конечно, обучать интернет-безопасности, чтобы не попасться на наживку преступников.
Изолировать ребенка нельзя от общей массы, от интернета, вырвать телефон, отключить Wi-Fi, сказать, все, ты не будешь без интернета. Это неправильный подход, потому что время, когда мы были детьми, оно было другое, а сейчас совершенно другое время. Ребенок должен соответствовать этому уровню, понимаете, не загонять его в угол. Мы же не в горах живем, где нет связи, то есть, поэтому, конечно, но нужно культурно прививать культуру интернета, причем с детства. Не у подростка 14-летнего отобрать телефон и сказать, все, ты наказан. Это будет страшный взрыв. А нужно с 5-6 лет, вот как вы, я не знаю, с какого возраста родитель считает нужным дать в руки, да, вот телефон, вот с такого возраста обучать этой компьютерной безопасности и культуре общения, да, чтобы не 24 часа родитель сунул, чтобы ты только от меня отстал, смотри эти мультики, ни в коем случае. Хочется за тишину в доме платить потом. Да, совершенно, причем очень горько и очень больно. Поэтому что такое компьютерная безопасность? Инициалы свои не выставлять, данные какие-то, телефон свой не выставлять. И вообще, если уж родитель дает добро на создание просто групп, там, я не знаю, ВКонтакте, в Инстаграме, в Одноклассниках, хотя сейчас они уже ушли на нет, но в таких вот социальных группах, то обязательно закрывать этот профиль. То есть он должен быть доступен только для узкого круга. И, естественно, родительский контроль должен быть. Но бывает так, что родители не пускают, там, допустим, есть такая личная история, да, или как она называется, то есть родители не могут просмотреть, но тогда нужно хитрить, и тогда нужно, если уж вы не выстроили эти доверительные отношения, есть другой вариант. Зарегистрироваться на другом паблике, нет своего имени. То есть всегда можно найти выход из положения, как проконтролировать своего ребенка. Я изучала опыт моих коллег, омбудсменов на территории Российской Федерации. По этому вопросу они не раз заседали, была коллегия омбудсменов. И мне понравилось решение, которое ими было принято, как-то ограничить частичную регистрацию несовершеннолетних младше 14 лет в различных социальных сетях. Вот одни говорили о запрете, но слово «запрет» всегда всех пугает, и запрет — это не всегда, скажем, решение проблемы, но ограничить регистрацию несовершеннолетнего в определенных социальных сетях, которые популярны тем, что в этих сетях формируются такого рода группы. Мне кажется, это как-то поможет избежать риска. Если данная группа в социальных сетях или же в мессенджерах находит достаточное количество жалоб от пользователей, то, соответственно, федеральными организациями в лице Роскомнадзора или других, они подпадают под блокировку. И, соответственно, после блокировки данной группы или же страницы идет процедура по нахождению администратора данной группы. Соответственно, данная процедура является сложной. Как показывает практика с 2016 года, вообще существования данных игр смерти, администраторы данных страниц либо получают условно-досрочный срок, либо же по решению суда получают принудительное решение в психическом диспансере. Соответственно, это не должно быть так как данные люди забирают жизни несовершеннолетних детей. И если же, конечно же, мы не должны допустить того сценария, печального сценария, который длится в Российской Федерации, начиная с 2016 года по поводу данных игр смерти. Однако, если же это произойдет, то мы должны сделать все возможное, чтобы ограничить и не допустить вовлечения или же популяризацию несовершеннолетних в данные игры. Педагоги Абхазии тоже бьют тревогу. Из-за гаджетов дети отвлекаются на уроках и хуже усваивают материал. Многие в обществе с пониманием отнеслись к новой инициативе администрации школ Абхазии ввести запрет на использование учениками мобильных телефонов во время занятий. Мы говорим, положите на стол, но есть такие родители, которые возмущаются, вот я не дозвонился, а есть ли у вас право? Могут прийти и сказать ущемление прав ребенка. Мы не имеем, у меня нет такого приказа, понимаете? Вот чтобы я сказала, но я считаю, что это вопрос надо как-то на уровне правительства, наверное, решать. А так вот, да, мы говорим, телефоны
положили на стол, не отвлекайтесь. Ну, кто-то положил, а кто-то... Ну да, если мы заметили, что он на уроке сидит и пользуется телефоном, естественно, мы говорим, возьми телефон и положи мне на стол. Большая просьба ко всем родителям, дорогие родители, не давайте дорогие смартфоны в школу детям. Покупайте им обычные кнопочные телефоны, чтобы вы могли контролировать, где ваши дети находятся. Если урок закончился, где он сейчас домой идет или где-то задерживается. А так вот школа, чтобы могла контролировать 1200 детей, в 2 смены мы учимся, по 35-40 учеников в классе, просто мы не осилим это без помощи родителей. Пожалуйста, встаньте рядом с нами и давайте мы спасем наших детей. В данном случае необходимо, соответственно, возможно, изменить устав школы в плане того, что ввести в устав школы определенные пункты, которые направлены на ограничение пользования смартфонами в школьное время или на переменах, или на уроках в том числе. Я считаю абсолютно правильным решение Министерства образования запретить использование сотовых телефонов в школе. Мы неоднократно встречались с представителями Министерства образования, в том числе с директорами, и я считаю, что опыт многих стран, которые блокировали интернет в школах, нам надо применять. Раз. Наверное, надо ставить какие-то смски, либо ставить детям на телефон флешки с ограниченными возможностями использования социальных сетей. Аппарат уполномоченного по правам ребенка Абхазии планирует провести информационную кампанию, во время которой будут говорить с подростками об опасных играх, интернет-безопасности. Но роль государства, школы в этом вопросе вторична. Специалисты отмечают, подросткам не хватает внимания родителей. Прежде всего, семья и родители должны показывать всю человеческую жизнь во всех ее проявлениях. И даже с 2 лет мы должны ребенку не сунуть телефон, показать мультики для того, чтобы он на некоторое время замолчал, а поиграть с ним, развить его, показать, что есть очень много различных видов спорта, занятий, творчеством, плаванием, рисованием, тем же самым походами вас в клубы, но где будут детей развивать и показывать современную прекрасную жизнь, а не просто цифровую реальность, где мы можем потерять своих детей. Только теплые, особенно доверительные отношения с ребенком помогут уберечь его от многих проблем, в том числе и от смертельной интернет-забавы.